В России снова теракт, снова исламистский. Второй после захвата заложников в СИЗО Ростова-на-Дону чуть больше недели назад, третий после Крокуса в марте месяце. В Дербенте и Махачкале организованные группы террористов напали на церковь и синагогу. Нападения переросли в уличные бои, в результате которых, по данным на момент записи ролика, погиб 21 человек, 16 полицейских и 5 гражданских. Мы живем в такое время, что срок жизни любой новости 3 дня. Концентрация насилия такая, что слово «сенсация» пора выбросить из словаря. Ничто не сенсация, все повседневность. Но все-таки полезно помнить, что натуральные боестолкновения в Дагестане – это не изолированный инцидент. Такой плотности терактов не было с середины нулевых уж точно. Отдельные теракты были, но не становились системой. Казалось бы, эти 3 события ничто не объединяет. В Крокусе орудовали мигранты, в Дагестане и Ростове российские граждане. Территориально тоже не близко Ростов, Москва, Дагестан. В Крокусе убивали людей без разбора. В Дагестане целенаправленно уничтожали иноверцев и силовиков. В Ростове обошлось без гражданских жертв. В Крокусе и Дагестане просто кровавая бойня с кучей трупов. Но вообще-то эти теракты очень похожи. Все 3 совершены исламистскими фанатиками. Во всех 3 случаях они совершали насилие ради насилия. Их цель – просто механическое умножение жертв. Не строили они независимый Эмират Кавказ, даже отпустить каких-то сидельцев не требовали. Просто убивали. И это по-настоящему жутко. Причем в том, что насилие радикальных исламистов постепенно становится рутиной, виновато только российское государство и его выдающаяся по неадекватности реакция на трагедии. Что происходит, когда верховное начальство говорит про украинский след, комментируя теракт в Крокусе? С точки зрения нашей аудитории они несут отборную околесицу, но для следователей, оперативников, экспертов, для всего силового сословия тем самым выдается понятное распоряжение. Путин говорит, результатом расследования должен стать украинский заговор. И околесица, которую автократы и их окружение произносят публично, это не безвредный идиотизм. Она имеет последствия в реальном мире. Силовая машина шьет для Путина искомый заговор с участием ВСУ. Бегает по комментариям во ВКонтакте в поисках тех, кого можно притянуть за оправдание и пропаганду. Ищет на пепелище визитку Буданова. Но не занимается самым главным – своей работой. Силовики не устанавливают связи пойманных террористов и не выходят на исламистское подполье. Не выявляют каналы поставок оружия. А ведь подготовка из простого строителя или дворника, профессионального смертника, готового взять автомат и пойти на самоубийственное преступление, это не курс по инфобизнесу. Такое через Инстаграм не продвинешь. Сам факт масштабного теракта говорит о том, что в России есть инфраструктура вербовки, подготовки и радикальной индоктринации будущих террористов. И пока чекисты, применяя пытки и членовредительство, превращают исламистских радикалов в диверсантов ВСУ, инфраструктура настоящего террора растет и процветает. Более того, части этой инфраструктуры, отдельные ячейки, которые раньше не ощущали в себе сил на большую резню, тоже захотят попробовать. Ужасные вещи могут случиться и случаются где угодно. В суперблагополучной, мирной и ультрабогатой Норвегии у вас больше шансов выиграть $1 миллион в лотерею, чем стать жертвой убийства. И в иной год убитых меньше, чем новых нобелевских лауреатов. Но даже там нет-нет да появится свой Брейвик, который в одиночку за полдня перекроет статистику убийств за 2 года. Терроризм непобедим, так же как неискоренима преступность. Окончательная победа над этими явлениями невозможна, а сама идея подобной победы – тоталитарная шиза. Отличие адекватного государства от такого, как наше, не в том, что там плохие вещи не происходят, а в адекватной реакции. Чиновники там понимают, что масштабное злодейство, совершенное людьми, это не природный катаклизм и не падение метеорита. Что преступление – это лишь последнее звено в цепи каких-то системных обстоятельств. И, соответственно, цель расследования, разбора, общественной дискуссии, законодательных реформ не в том, чтобы конкретных исполнителей публично четвертовать, сварить в кипятке или отрезать им уши. Дурное это дело не хитрое. Результатом таких расследований и реформ должен быть разрыв цепочки событий, которая приводит к преступлению. У нас же ситуация обратная. Любая трагедия в режиме Владимира Путина имеет лишь 2 агрегатных состояния. Когда она происходит, режим пытается обратить ущерб себе на пользу. Начинаются поиски украинского следа, отмена губернаторских выборов, борьба с фейками. Мало кто помнит, но борьба эта началась не с началом вторжения, а в 2018 году с пожара в Зимней Вишне.
Им нужно заниматься вот этой вот громкой, бурной деятельностью, грозить в пустоту кулаком и симулировать максимальную брутальность. Второе состояние трагедии – забвение. Спустя год, в лучшем случае, всем дежурно сообщают: террористы получили пожизненное, а поиск мотивов, разрешение ситуации, толкнувшей людей на путь радикального исламизма, этим никто не занимается. Вот только теракты устраивать – это не ларьки грабить. Это для человека билет в один конец безо всякого профита. Настоящий фанатизм, он с ровного места не берется. Любые рассуждения о мотивах, об обстоятельствах, толкнувших людей на совершение теракта, изучение приемов вербовки, как и в целом научные и академические работы о природе терроризма – все это в России состав статьи оправдания терроризма. Мы живем в изумительной реальности, где любое исследование терроризма, которое могло бы помочь с ним бороться, это преступление. Всякий раз за решеткой оказывается абстрактный злодей. У него нет ни идей, ни денег, ни работы, он едва говорит по-русски, и вот что-то ударило ему в голову, он достал с антресоли автомат, который у него там, конечно, был припасен на этот случай, и пошел стрелять. Об косяк мизинцем ноги с утра ударился, вот и озлобился. Теракт в Крокусе был всего 3 месяца назад, но будто прошло уже 30 лет. Кроме руин Крокуса и запытанных террористов, о которых пишут только Медиазона и Медуза, о нем никто ничего не говорит и не помнит. У государственных СМИ и пресс-служб силовых структур буквально память рыбки. Крупнейший за 2 десятка лет теракт в Москве просто растворился. Именно это убивает. Память рыбки убивает. Ведь пока вы занимаетесь полной херней, поисками несуществующих заговоров, у вас где-то работает генератор террористов, который выпускает все новые и новые партии. Если вы без малейшего понятия, откуда взялись эти люди, то не знаете, откуда ждать новых. В России, очевидно, вновь возникла проблема радикального исламизма. И дело не в мусульманах, мигрантах, кавказцах, на которых по привычке спустили всех собак, а в человеконенавистнической идеологии. Стрельбу в Махачкале и Дербенте устроил не одиночка, у которого крышу снесло, и он пошел из охотничьего ружья всех шарашить, а организованные структуры, у которых есть боевое оружие, которые подготовили и спланировали нападение. Да, российской полиции и ее профессионализме доброго слова нельзя сказать, но в Дербенте все-таки расстреляли не гражданских, застигнутых врасплох на концерте. Во время нападения погибли худо-бедно вооруженные, как-то обученные полицейские, которые нормативы по стрельбе и физподготовке каким-то чудом сдавали же. Теракт совершили подготовленные боевики, которые ждали вооруженного отпора и вступили в бой. В перестрелке полиция потеряла 16 человек. Это даже по меркам войны немало. Это полвзвода. А тут атака террористов в городе. Откуда боевики взялись? Попрятались по лесам и горам после чеченских войн? Завели там шахматный клуб и от скуки стали постреливать на полигоне? Вот и натренировались случайно? Нет. Люди объединились, взяли оружие и пошли на смерть. Насколько можно судить, никакие не мигранты и не из леса выползшие. Они граждане Российской Федерации, в том числе дети местных муниципальных чиновников. Спецслужбы Израиля можно винить, и винить справедливо, что они пропустили нападение Хамаса. Но есть огромная разница. Они знают, кто такие Хамас, знают, где они обитают, за стеной, которую те пробили во время нападения. Упустили нападение – очень плохо, очень-очень плохо. Большой провал. Но что у них за гнездо и где оно, спецслужбам Израиля известно. Как его ликвидировать – вопрос уже следующий. Где находится российский Хамас? Что он собой представляет? Насколько группировки вооружены? Насколько опасны? Сколько уже вовлекли людей? Этого всего не знает никто. Почему туда вообще кто-то идет? Зачем губят свою и чужие жизни? Это тоже неизвестно. Это с Хамасом все понятно. Как и с террористами в Сирии или Афганистане. Путь террора для боевиков – единственный социальный лифт. В палатке посреди пустыни нейросети проектировать не пойдешь. Но Россия при всех своих проблемах пока еще не страна третьего мира. Даже Кавказские республики с их специфичной политикой и тотальной нищетой бесконечно благополучнее Сомали. В России мало перед кем стоит выбор – пойти в банду или оставить семью голодной. Даже у бесправных таджикских мигрантов больше опций в жизни. Если люди собираются в отряды и идут убивать ради убийства, без наживы, без политических требований, просто так, значит в государстве что-то сильно сломалось. Причем сломалось капитально. Дело же не только в том, что спецслужбы проспали теракт, пока были заняты террористками,
поставившими спектакль, и ЛГБТ-экстремистами. Дело в том, что радикальные организации в принципе возникли. Люди в принципе дошли до такой степени ненависти, что готовы отдать свою жизнь, лишь бы забрать чужие. 11 сентября на США напали террористы, подготовленные в Афганистане. Эти люди росли, чтобы умереть. Боевикам Хамаса с детства крутили ролики об убийстве неверных. В Газе идея мученической смерти – это школьная программа и популярная культура вместе взятые. На США и Израиль напали внешние враги с понятным генезисом и мотивацией. В России они вдруг самозародились. Почему? Мы не знаем. Вооружиться смогли, потому что оружие по стране без счету ходит благодаря войне. А вот зачем пустили его в ход, на этот вопрос нужно ответить, чтобы теракты не стали в России рутинной новостной сводкой. Не прошло полугода, у нас уже 2 вооруженных нападения с кучей погибших и захват заложников в СИЗО. В СИЗО обошлось без гражданских жертв. Но менее дикой от этого ситуация не становится. Ячейка террористов процветала прямо в учреждении ФСИН. После захвата заложников террористы сразу откуда-то вынули и надели повязки с символами ИГИЛа. Оказались вооружены и поснимали на камеры себя с захваченными ФСИНовцами. Большая беда, что никто не собирался и сейчас не будет давать ответы на эти вопросы. Природа террора, с которым сейчас столкнулась Россия, совершенно неочевидна и требует экспертного изучения. Тут не получится все свести к идее мочить в сортире, потому что смертники таких угроз не слишком-то опасаются. Но российскому начальству запугивать их и не нужно. Начальству нужны яркие заголовки и большой заговор, который выдавит трагедию с первых полос. Пусть все лучше спорят, Байден тут рядом постоял или Зеленский. Главное не обсуждать сам факт. Граждане Российской Федерации постреляли полицейских, напали на церковь и синагогу, превратили город в зону боевых действий. И никто не знает почему. Никто не знает, когда и где это произойдет снова. Если вам кажется, что у нас есть какой-то ответ, то его нет. 25 лет назад мы бы сказали, вот Чечня, вот леса, вот база подготовки. Вот идеология, вот люди с боевым опытом, которые готовы им делиться, вот набор их требований. Как в случае с Буденновским, когда мотивы были до предела прозрачны и говорились открыто: остановите войну, выведите из Чечни войска, де-факто признайте ее автономию. Даже в случае с Крокусом можно было списать все на эксцесс, на какую-то микроячейку, которая вышла из гибернации, готовилась в съемной избушке и не заметили ее. Ну, бывает. Но у серии терактов нет простого объяснения. Российское государство, занимаясь чем угодно другим, явно профукало какой-то ультраопасный сдвиг в российском обществе. Мы не знаем масштабов этого сдвига, но он точно не локальный. Понятно, что прямо на смерть идут самые отчаянные, и этих отчаянных хватило на целое боестолкновение. А сколько рядом тех, кто пока копит ненависть, но еще не решился ее выпустить? Мы не знаем, что толкает людей в такие отряды, секты и боевые ячейки. Мы не знаем ни черта. И можем поручиться, что не узнаем, потому что этой темы просто нет. Есть минимизация ущерба для Путина. Он традиционно не выходит с соболезнованиями, а его присные городят 8 бочек арестантов, чтобы россияне обсуждали что угодно, кроме самого факта городского боя, который в голову плохо помещается. Тему, безусловно, замнут. Это будет даже проще, чем с Крокусом, ведь Кавказ воспринимается как анклав сплошных проблем. Покойников наскоро признают виновными во всем, объявят единственными исполнителями и организаторами, подошьют им в дела еще что-нибудь, что плохо лежало, и на этом все закончится. А потом случится очередной теракт, и еще один. Где-то снова заложников захватят. Исламистское подполье, оставленное без внимания, будет расти, крепнуть и множиться. К чему, как и когда это приведет, не знает никто. Но уже того, что случилось за последние 3 месяца, достаточно, чтобы ужаснуться убийственной дисфункции российского государства. До завтра.